и перемычки самому надо ставить, и терморегулятор брешет. Плюс нет возможности подключения, отключения автоматически каждого из 2-киловаттных тенов. Вот. Кстати, знаете, вот я сейчас отключил из розетки, конечно, вот трогаю здесь пальцем. Сам провод, вот этот основной, он теплый. А вот здесь прохладненько. То есть, ну, понятно, что здесь 2 киловатта, здесь сидит уже 4 киловатта, а здесь все 6, если так, да?